Какая роскошь быть не в моде, и жить ни на кого не глядя, и одеваться по погоде, не ради взгляда встречных дядей, прослыть не побояться дурой, не прибавлять платформы роста, не подгонять свою фигуру под 60 и 90, веселой быть и самодурной, зевать, коль станет слишком скучно. Какая роскошь быть немодной, а быть самой собою, штучной.